И, в общем, можно начинать, да? И несмотря на то, что это день памяти, это не обязательно, что мы должны все рыдать и петь только серьезные грустные песни. Будет всякое. Но я начну с того, что было в заголовке. Я при жизни был рослым и стройным, не боялся ни слова, ни пули, и в обычные рамки не лез. Но с тех пор, как считают покойным, охранили меня и согнули, к пьедесталу прибив Ахиллес. Не стряхнуть мне гранитного мяса и не вытащить из постамента Ахиллесову эту пету и железные ребра каркаса, мертво схвачены слоем цемента, только судороги по хребту. Я хвалился косую сожжению, нате смерти. Я не знал, что подвергнусь сужению после смерти, но в гранитные рамки я всажен, наспор вбили, а косую неровную сажень распрямили. И с меня, когда взял я да умер, живо маску посмертную сняли расторопные члены семьи, и не знаю, кто их надоумил. Только с гипса вчистую стесали азиатские скулы мои. Мне такое не мнилось, не снилось, и считал я, что мне не грозило оказаться всех мертвых мертвей. Но поверхность на слепке лоснилась, и могильною скукой сквозила из беззубой улыбки моей. Я при жизни не клал тем, кто хищник, в пасти палец. Подойти ко мне с меркой обычной опасались, но по снятии маски посмертной тут же в ванной кровощик подошел ко мне с меркой деревянной. А потом, по прошествии года, как венец моего исправления, крепко сбитый литой монумент при огромном скоплении народа открывали под бодрое пение, под мое с намагниченных лент. Тишина надо мной раскололась, из динамиков хлынули звуки. С крыш ударил направленный свет мой отчаянием сорванный голос. Современные средства науки превратили в приятный фальцет. Я немел, в покрывало упрятан, все там будем. Я орал, в то же время кастратом, в уши людям. Саван сдернули, как я обужен. Нате смерти, неужели такой я вам нужен? После смерти командора шаги, злы и гулки. Я решил, как во времени оном, не пройдись ли по плитам звеня. И шарахнулись толпы в проулки, когда вырвал я ногу со стоном, и осыпались камни с меня. Накренился я, гол, безобразен, но и падая, вылез из кожи, дотянулся железной клюкой, и когда уже грохнулся на землю, из разорванных рупоров все же прохрипел я, похоже, живой.